Все думают, я обычный сосед. Семейный, спокойный. Но вообще-то я тут бизнес держу. Вот тут отличный район. Влажно, тепло, щетка сюда обычно не достает. А документы есть? Какие документы? Это род. Боря, она снова идет! Розовая, с кучей щетинок! Спокойно, я спрячусь в труднодоступной зоне. Я же не новичок. Эй, осторожнее! Это премиальный налет! Боря, нас выселяют из-за твоих схем! Люсь, может, откроем честный бизнес? После щетки с 8000 щетинами тут даже пыли не осталось. И переселиться ведь не сможем. По артикулу в описании скидка 10%, сейчас все купят.